Разве на все обратишь внимание? Сережа и рад обратить, да внимания не хватит. Сколько вещей кругом. Мир набит вещами, изволь все заметить. Почти все вещи очень большие, двери ужасно высокие. Люди, кроме детей, почти такой же высоты, как и двери, не говоря уже о грузовике или комбайне или о паровозе, который как загудит, так ничего и не слышно, кроме его гудка. Вообще не так уж опасно. Люди к Сереже доброжелательны, наклоняются, если ему нужно, и никогда не наступают на него своими громадными ногами. Грузовик и комбайн тоже безвредны, если им не перебегать дорогу. Но вот ходит по двору зверь. У него круглый подозрительный нацеливающий глаз, могучий дышащий зоб, грудь колесом и железный клюв. Вот зверь остановился и мозолистой ногой разгребает землю. Когда он вытягивает шею, то делается одного роста с Сережей. Сережа стороной обходит кровожадного зверя, делая вид, будто и не видит его вовсе. А зверь, свесив красный гребень на бок и гортанно говоря что-то угрожающее, провожает его бдительным, недобрым взглядом. Петухи клюются, кошки царапаются, крапива жжется, мальчишки дерутся. Земля срывает кожу с колен, когда падаешь. И Сережа весь покрыт ссадинами, синяками и царапинами. И вечно что-то случается. От всего, что приходится увидеть и испытать Сереже за день, он очень устает. К вечеру он совсем изнемогает. Еле ворочается у него язык, глаза закрываются, как у птицы. Ему моют руки и ноги, переодевают рубашку. Он в этом уже совсем не участвует. Его заряд кончился, как у часов. Он спит. Свободно откинув светловолосую голову, разбросав худенькие руки, вытянув одну ногу, а другую согнув в колени, словно он взбирается по крутой лестнице. Волосы тонкие и легкие, разделившись на две пряди, открывают лоб с двумя упругими выпуклостями, как у молодого бычка. Большие веки, опушенные тенистой полоской ресниц, сомкнуты строго. Рот приоткрылся посередине, в уголках склеенный сном. И дышит он. Не слышно, как цветок. Он спит. И можете, пожалуйста, бить в барабан, палить из пушки. Сережа не проснется. Он копит силы, чтобы жить дальше.